Меня зовут Антон, и я хочу рассказать вам историю, которая забрала мою жизнь, и мне приходится скитаться в каком-то жутком, непонятном для меня месте. А сейчас пишу эту историю в надежде, что кто-то это прочтет. Если вообще кто-то попадет сюда, в это место. Господи. Но начну с самого начала. Все началось с обычной прогулки по лесу. Нет, это не было в какой-то глуши, как вы подумали. Сейчас я вам все объясню. Проживал я на окраине города, в поселке городского типа. Ну и через заросшее поле находился лес. О нем именно и пойдет речь. Степан, наш местный фермер, держал у себя 15 коз, ну и часто пас их около леса. А в один такой день его стадо вошло в лес, и они не вернулись. Ни пастуха, ни скотины так никто и не нашел. А у нас лес-то небольшой, в нем не то что человек, кот не заблудится, я уж не говорю о детях. Поначалу стали искать всей улицей, кто с собакой вышел, кто так, на всякий пожарный с вилами. Но обойдя лесопосадку, мы никого так и не обнаружили. И самое главное, шли мы по следу, и прям на ровном месте следы эти обрывались. Тут-то народ не на шутку разволновался. Бабки стали на ровном месте причитать, говорить всякую мистическую ересь. Мол, это лес забрал его, отомстил за то, как с ним поступили 2 года назад. Если кто-то не понял, о чем говорит баба Зина, соседка наша, то я вам вкратце объясню. Дело в том, что лес раньше был у нас огромным, но вмешательство человеческой мрази, извините за мое высказывание, но я не могу смотреть на то, как незаконно уничтожают лес. Да если и с бумагами все нормально, все равно не одобряю. Вот так бы другой кто-нибудь бы попробовал бы посадить и поухаживать за лесом. Ага, нашему народу только все на блюдечке подавай. Ну ладно, что-то я отвлекся. Прошел день, но Степан так и не вернулся. Валька, его жена, пошла к участковому, чтобы он помог найти мужа. Ну и по старой дружбе он согласился. Не помню, как его звали, но это и не важно. Так вот. Ну и тут, как говорят у нас в поселке, беда не приходит одна. Ближе к вечеру мимо наших улиц проехал Бобик. Сразу ясно, это наш участковый, сказал я своей жене. Она же вместе со мной провожала взглядом проезжающую мимо машину участкового. На утро, проснувшись, ко мне подошла Наташка, это жена моя. Она, видать, раньше проснулась и донесла вот такую новость. Ты помнишь, вчера участковый в сторону лесопосадки ехал? Ну и что? Сказал сонный я. И он пропал. Как пропал? А так, нет его. Одна машина посреди леса стоит, а его и след простыл. А ты откуда знаешь? Спросил я ее. Соседка наша мне рассказала. Обнаружил машину наш местный алкаш. Он-то всем и растрезвонил. После этого все в поселке боялись детей выпускать гулять. Собаку даже не выпускали за двор. Коллеги участкового выясняли, куда он мог подеваться. Но когда все твердили, что его забрал лес, они лишь молча кивали головой. Вот так. Над нашим поселком надвисла, словно черная туча. Улицы опустели. Где раньше сидели бабки, теперь пустые лавки. Так я жил, не подозревая, что меня настигнет та же участь. Как-то ночью я проснулся от стука входной двери.
Открыв глаза, я обнаружил, что Наташи в постели нет. Встав, я накинул на себя штаны, кофту и легкую курточку и побрел во двор. И то, что я увидел, было похоже на фантастические кадры из фильма, а потому что почти пол нашего поселка, как лунатики, двигались к лесу. Я так стоял около 2 минут, и мной словно овладело любопытство. Но я тут же отвлекся, когда увидел свою жену, идущую, как и все, к лесной поляне. Я сразу побежал к ней. За это время в лесу стал сгущаться туман. Он был как будто живой и вилял как-то неестественно в воздухе, но мне так казалось. Подбежав к Наташе, я стал приводить ее в чувство. Она же находилась словно под гипнозом и не понимала, где находится и что происходит. Но то, что стало происходить дальше, просто словами не описать. Но я попробую. Пока Наташка приходила в себя, я стал слышать в лесу какие-то звуки, чем-то напоминающие на ломание веток. И вдруг я заметил какие-то движения там за деревьями. И только мы стали отходить, как баба Зина, которая находилась в пару метрах от нас, резко падает с криками. И уже за минуту ее голос слышен вдалеке за лесом. И такая же чертовщина стала происходить и с другими жителями нашего поселка, которые бродили как зомби. Один за одним стали пропадать люди прямо на глазах. Их что-то тащило в лес с немыслимой скоростью. Тут мое сердечко стучалось как бешеное. И я понял, что нужно уносить отсюда ноги как можно скорее. А жена моя все еще не могла прийти в себя. Я взял ее за руку, и мы побежали. Пока мы бежали, прошло примерно минут 3 от силы. Как сзади я слышал очень быстрые шаги. Как будто сороконожка за нами бежала. Вдруг моя жена резко споткнулась, и я вместе с ней. Не успел я прийти в себя, как я вижу прямо на моих глазах что-то тонкое под метр ростом тащило мою жену в лес. А это же существо издавало звуки, когда двигалось. Они были похожи на те, что я слышал раньше в лесу. Как хруст веток, ей-богу. Поднявшись, я понимаю, что ничем не смогу помочь. И как бы мне не было тяжело, я понимал, что оставаться здесь нет смысла. Но в итоге меня настигла та же участь. Внезапно я замечаю, как из-за деревьев выбегает костлявый силуэт и на четвереньках движется ко мне. Я пытался бежать, но оно двигалось нечеловеческими движениями и скоростью. Тут страх пересилил всю мою смелость, и с диким ужасом и криками я побежал. Мне уже было плевать, что все незваные гости услышат меня и утащат в этот проклятый лес. Но, как вы догадались, эти чудища и другие, да-да, другие тоже бежали ко мне. Не заметив в темноте лежащую ветку, я споткнулся и всем телом упал на землю. Хорошо, трава немного смягчила падение. Но от этого мне легче не стало, так как я почувствовал что-то твердое, как дерево, но в то же время живое. Оно ухватилось за свои щупальца плотно и поволокло, так как и других. Что происходило дальше, честно смутно помню, так как происходило все в одно мгновение. Очнулся я уже на дереве, обмотанный прочными лианами. Вокруг было темно и холодно. Тишина была мертвая. Лишь легкий шелест сухих листьев нарушал эту тишину. Раскачиваясь вперед-назад, я ухватился за ветку. И когда стал тянуться, не знаю как, но связанные ноги стали соскальзывать. Еще пару таких попыток, и я упал на землю.
Высота была немаленькая, и при падении нехило ударился головой, потеряв снова сознание.